Если вы хотите полную звукоизоляцию, чтобы не было слышно ни перфораторов, ни плача соседских детей, ни скандалов этих ваших любимых соседей, звукоизоляцию нужно делать полностью, по кругу во всей квартире. Но если у вас за стенкой, допустим, лифтовая шахта или просто проходное место, или вы слышите гул от каких-то труб, то, в принципе, вариант вот этот вот звукоизоляции одной стены, это достаточно рабочий вариант.